Российская актриса Анна Данькова на протяжении 10 лет была задействована на съемках сериала «След», широкую известность и любовь поклонников. Обаятельная блондинка обрела после роли в этом популярном сериале патологоанатома Валентины Антоновой. Несмотря на то, что продолжительное время актриса Данькова была задействована в этом криминально-детективном сериале, ее фильмография не ограничивалась только этой работой. За годы творческой карьеры фильмография Анны заметно обогатилась. Кроме занятости в кинематографе, эффектная блондинка успешно снимается в рекламе, играет в театре и пробует себя в качестве певицы. Например, ее вокальные способности можно оценить в сериале «Кармелита», которому женщина исполнила саундтрек. С ростом популярности растет и интерес поклонников к личной жизни актрисы. В жизни 46-летней Анны были яркие, но непродолжительные романы. Переехав из родной Саратовской области в столицу, актриса не только получила продвижение по карьерной лестнице, но и обрела любовь первого мужа Дмитрия Данькова. Звезда «Следа» встретила в театре «Содружество актеров Таганки». В конце 90-х пара поженилась, а через полгода в семье произошло пополнение. Сейчас ее первенцу Даниил, 21 год. Поклонникам было удивительно узнать, что у такой молодой и красивой женщины есть довольно взрослый сын. Но несмотря на продолжительность союза, рождение сына, первый брак распался через 13 лет. Личная жизнь актрисы уже вскоре после развода вновь наладилась. Знакомство со вторым супругом произошло все в том же театре, который за годы стал родным для Анны. В 2012-м актриса вышла замуж за коллегу актера Игоря Иванова. Интересно, что регистрация брака не случайно совпала с днем рождения Анны, так как актриса увлекается нумерологией. Удивительно, что женщина старше своего избранника на 10 лет, но эта разница в возрасте не мешает их счастью, хотя ранее для Анны это было камнем преткновения, а со временем счастливые супруги перестали ощущать разницу. Старший сын актрисы хорошо принял нового мужа своей матери, а через 2 года в семье произошло пополнение. Данькова родила молодому супругу дочь Софью. Сейчас младшей дочери звезды «Следа» 6 лет. Актриса регулярно делится моментами своей счастливой семейной жизни со своими подписчиками в социальной сети. А вам нравится эта артистка? Пишите свои мысли в комментариях.